Итак, сегодня я буду говорить о самой важной вещи, которая должна иметь церковь. Это видение. Скажи своему соседу, церковь должна иметь видение. Какое видение у вашей церкви, друзья? Я просто задаю вам вопрос, чтобы вы сами себе его задали и ответили. А какое же видение у нас? Куда мы идем? На чем мы стоим? Какие у нас важные акценты для нашей церкви? Что для нас важно, чего мы придерживаемся? Что для нас не важно, что мы откидываем из своей жизни? Видение, оно формирует вообще атмосферу церкви. Видение, оно куда-то двигает церковь, толкает церковь. И, соответственно, видению церковь на это тратит силы, деньги, время, молитвы и всю свою духовную энергию. Можешь на это аминь сказать? Я вообще разрешаю вам сегодня, если тебе вдруг какое-то озарение будет приходить, кричи со своего места: аминь, брат! Аминь, брат! Попробуй, скажи: аминь, брат! Аминь, брат! Ребят, помните же, наши корни, мы харизматы с вами. Мы с вами харизматы. Харизматы — это люди, которые, когда надо, танцуют, когда надо, на желтой гитаре играют. Это люди, которые верят в проявление чудесного Бога, верят в проявление сверхъестественных даров. Это люди, которые не молчат, когда не надо молчать. Это люди, которые кричат: аминь, брат, когда их посещает вдохновение. О нет, я уже, брат, не харизмат. Я уже немного остепенился. Возвращайся к корням, братишка, возвращайся к корням. Мы все еще харизматы, мы все еще дикие христиане. Если мы сегодня подстраиваемся под какой-то современный лад, когда нам вдруг неловко от того, что мы в каких-то вещах дикие. Знаете, Иисус просто, вот мы вчера разговаривали с молодежью, на некоторые вещи Иисус смотрит, и да, ему нравится наша интенсивность. И ему нравится, как я танцую, и ему нравится, как я хвалю Его, ему нравится, как я воплю к небесам, ему нравится, как руки мои болтаются в воздухе, потому что это все для Него. Вау, это все для Него. Знаете, мы такие странные люди. Мы иногда, нас может зацепить что-то в этом мире, и этот мир может произвести в нас какую-то экспрессию. А когда мы приходим на собрание, нас почему-то ничего не цепляет. Снимаешь, что ли? А как же? Итак, задайте себе вопрос, какое у вас видение? Спроси у своего соседа: какое у нас видение, брат? Не у тебя какое видение, а у нашей церкви, брат, какое видение? Куда мы идем? Йо-хо-хо, куда мы идем? Что мы делаем вообще? Для чего мы здесь? Куда нам дальше двигаться? Друзья, знаете, нашей церкви скоро будет 10 лет, через год. И вот, да, это почти 10 лет мы уже там живем, но по факту церковь началась чуть-чуть позже. Да, сначала началась небольшая группа с единомышленников, с которыми мы куда-то начали двигаться, потом эти все единомышленники почему-то уехали за океан, а появились потом другие единомышленники. Вот с ними-то мы по-настоящему и начали нашу церковь. И знаете, чем я задавался больше всего пред Богом? Я молился и говорил: Бог, а что ты хочешь от нашей церкви? Куда мы идем? Что ты хочешь, чтобы мы делали? И Бог показал несколько вещей, на которые нам надо поставить акцент. Есть акценты в нашей церкви, они четко и ясно расставлены. Например, мы заняты тем, что мы просто одержимы спасением молодежи. Не подростков, не людей после 35, а именно вот эта вот вилка от 35 до 16. Хотя Алина меня каждый раз ругает и говорит: ну а что же с теми самыми, типа нас с тобой 47 лет которым? И им мы рады. Но акцент у нас на молодежи. К примеру, вы, может быть, люди, которые заняты социальной работой. Вы люди, которые заняты тем, что вы просто помогаете, вытаскиваете из беды вдов, сирот. Это вот просто это видение вашей церкви. Это все должны делать. Но когда церковь на это направлена, это значит, с утра до ночи вы за это молитесь, вы на это деньги вкладываете, вы здесь хотите побольше сирот видеть, побольше вдов видеть. Это ваша тема. К примеру. Не все церкви этим занимаются. Есть церкви, которые одержимы реабилитационными центрами. Все, у них репцентр там, репцентр здесь, репцентр в проповеди, репцентр в молитве, деньги в репцентр, силу в репцентр, рабочую силу. Сейчас давайте, друзья, после собрания соберемся, поедем репцентру поможем. Это все вокруг видения церкви. И ничего страшного, каждая церковь, она по-своему уникальна в чем-то. И для каждой церкви Бог дает какое-то свое видение. И мы поэтому друг на друга не похожи, и поэтому, когда мы вместе, мы составляем полноту. Разные церкви. Нам не надо никого копировать. Есть церкви, которые мюзиклы ставят. Есть церкви, которые кино показывают. Есть церкви, которые научно доказывают, что Бог есть и ищущим Его воздает. И в каждой церкви свой контингент людей. Где-то, где научно доказывают, там сидят люди, кандидаты наук как минимум.
Это люди, которые заняты научной работой, и им там очень-очень комфортно. В некоторых местах там большинство людей это бывшие наркоманы, пьяницы, это люди из такого, знаете, определенного бэкграунда, они друг друга понимают, у них общие приколы, они говорят на одном языке, все у них нормально. И ничего страшного. Каждая церковь уникальна по-своему, вы уникальны по-своему, потому что Бог хочет дать вам свое уникальное видение. Скажи вместе со мной, у нас есть уникальное видение. Я просто про него пока не знаю. Знают? Халилуя. Я просто, так думаю, что одна сестра говорит, видение? Не знаю. Раз в полгода надо говорить о нашем видении, да, куда мы идем. Так вот, есть одно общее видение у церквей, которые подобные нам, верят примерно подобно нам. И вы такая церковь как раз. Слава Богу. Аминь, брат, надо говорить. Вот, дождался наконец-то. Мы похожи с вами, поэтому у нас есть определенные общие черты. И это такое базовое видение, базовое. Это вот на чем мы стоим, это базовые вещи. И сегодня я буду говорить о 4 базовых вещах. 4 базовые вещи, которые я хотел бы, чтобы они пришли к вам, пропитали вас, чтобы вы на это ставили акценты, чтобы это были вещи важные для вас, чтобы это были вещи, которые по-настоящему откликаются в вашем сердце, и вы делаете все, чтобы внедрить эти базовые вещи в вашу церковь. Я искренне верю, что все церкви, подобные нам и вам, они должны на этой базе стоять. Я буду говорить, а вы сами либо соглашаетесь и кричите «Аминь, брат», либо говорите у нас по-другому все. Тогда потом вы своим пресвитерам можете рассказать, как у вас по-другому должно быть. Хорошо? Хорошо. Итак, первая база – это видение нашей церкви. Мы должны в этом двигаться, в это верить, на этом стоять. Мы должны за это держаться, культивировать, то есть расти в этом. Авторитет Священного Писания на первом месте. Нет ничего выше в нашей церкви истины Слова Божьего. Самое главное, то, на чем мы сегодня стоим, это то, что записано в живом, святом, непоколебимом, непорочном Слове Божьем. Аминь, брат. Это то, на чем мы стоим. Любая тема, в которую мы сегодня верим, она исходит не из выдумок пресвитеров, не из выдумок странных проповедников, она исходит только из Писания, из Слова Божьего. Если я сегодня каким-то образом строю свою семью, это должно быть основано только на том, что говорит Слово Божие. Если Слово Божие говорит, что муж должен любить свою жену, жена должна уважать своего мужа, это то, что мы ставим на первое место, потому что истина Слова Божьего на первом месте. Если сегодня Библия говорит о том, что мы должны давать, это не я говорю, не он говорит, не она говорит, не какие-то умные проповедники говорят. Слово Божие продолжает говорить о том, что если ты хочешь пожинать в Царстве Божьем, прежде всего ты должен сеять. И когда сказано о десятине, что десятина – это не просто пережиток Ветхого Завета, пережиток закона Моисея, это хождение верой, то, что показал нам наш старый брат, старый отец веры Авраам. И всякий, похожий на Авраама в своих поступках, он сегодня сын веры Авраама. И знаете, есть куча вещей, о которых люди говорят, ты же сказал вот так, это не я сказал. Вообще, это не я сказал. Некоторые люди приходят и говорят, ты вот это сказал. Как ты мог такое сказать? В комментах я читаю под нашими видосами, кто не подписан на канал Церкви Поклонения, предлагаю, заходи, подписывайся. Смотри Хартвига Хенкеля, там даже Алексей есть у нас. Туда говорят. И знаете, читаешь эти комменты, а вот он сказал вот так. Вообще он так не говорил, это Слово Божие так сказало. Я помню, я проповедовал из Евангелия 15 главы, Евангелия от Иоанна 15 главы. Можешь нам показать Евангелие от Иоанна 15 главу? Я проповедовал из этой главы, Евангелия от Иоанна 15 главы. Согласитесь, это Иисус говорит. Согласитесь, это слова Божьи. Согласитесь, я всего лишь могу их цитировать. И могу либо с этим соглашаться, либо не соглашаться. Если я умный, я с этим соглашусь. Если я недалекий, и у меня проблемы с башкой, я буду говорить, у нас и по-другому будет. И вот здесь написано так, я лоза, вы ветви, кто находится во мне, а я в нем, приносит много плода. Без меня вы не можете делать ничего. Кто не пребывает во мне, тот подобен ветке, что выброшено вон и засыхает. Такие ветки подбирают, бросают в огонь, и они сгорают. 6 стих. Кто это сказал? Иисус. Денис Швидко это придумал, да? Нет. Тут не надо говорить аминь, брат. Иисус это сказал. Если это Иисус сказал, я с этим 6 стих нас верни, пожалуйста, брат. И если Иисус это говорит, это для меня самый главный, важный авторитет.
И все остальные слова, которые сегодня поперек этого сказаны, я это выкидываю из своей жизни. Некоторые говорят, ой, мне не нравится такое слово. Я помню, под нашим одним видосом, как раз таки вот я проповедовал из этого места Писания, и некоторые люди пишут, я зашел, я надежду питал, а потом я услышал, что засыхают и бросают в огонь, и все. Что он проповедует? Он просто шайтан сплошной. Это не я! Это не я проповедую, это Слово Божие говорит. Я всего лишь рупор Слова Божьего. Во всяком случае, я таким должен быть. Беда, когда проповедники сегодня стоят, и они несут чепуху всякую, которая не основана на Слове Божьем. О, все спасутся. В смысле все спасутся? Как понять, все спасутся? Иисус говорит, вот есть ребята, которые не пребывают во мне, они подобны ветке, что брошены вон, они засохнут, в конечном итоге сгорят. Знаете, сколько обмана сегодня льется с кафедры, сколько обмана сегодня льется с этих типа библейских YouTube-каналов или христианских YouTube-каналов. Всякая чухня оттуда льется, выдумки человеческие, гуманизм человеческий, какие-то взгляды человеческие, доброта человеческая, любовь человеческая. Иисус совсем другие вещи говорит, и мы ставим Его Слово на первое место. И если я говорю сегодня какую-то чухню, не соответствующую этому слову, просто ты можешь мне пожать руку, поцеловать меня в щеку, даже благословить можешь меня. Но верить мне не надо, если это не говорит Слово Божие. Снимают. О, ребятушки. А вот здесь еще одно место, 7 стих. Если вы будете во мне, и слова мои будут в вас, что должно быть в нас? Я не знаю, что я должен делать, чтобы люди не засыпали. Да. Охота на спящих детей. Та-да-да-да. Да ладно, девчонки, вы нормальные, чего переживаете? Друзья, знаете, если наша церковь сегодня, ваша церковь, наша церковь, мы отойдем от этой самой главной истины, если мы перестанем ставить авторитет Слова Божия на первое место, мы все будем подвержены обольщениям, всеразличным. Если ты в семье перестанешь практиковать Слово Божие и ставить его на первое место в своих решениях, ты будешь открыт и ты будешь подвержен всеразличным обольщениям. Если сегодня, например, твоя финансовая жизнь, твоя семейная жизнь, воспитание твоих детей, это не основано на Слове Божьем, это основано на каких-то взглядах гуманистических сегодняшнего мира. Если это основано на каких-то взглядах, которые тебе навязали психологи, если это основано на каких-то взглядах, которые сегодня культивируются просто в нашем обществе, и ты хорош с позиции общества, но ты не покорен Слову Божьему, ты будешь открыт для всеразличного рода обольщений, изъянов, недостатков и большущих проблем в своей жизни. Мы же этого не хотим, поэтому мы ставим Слово Божие на первое место. Мы хотим покоряться Слову Божьему. Мы хотим, чтобы Слово Божие управляло, руководило и в конечном итоге приносило благословение для нашей жизни. 2 Тимофею, 3 глава, 16 стих. У нас есть это место Писания. Все Писание вдохновлено Богом. Друзья, у вас в телефоне Писание, или это Писание бумажное, это Писание НРП, или это Писание синодальное. Но я тебе могу сказать, все это Писание, это богодухновенный текст. Это слова из уст самого Бога. Это слова, которые тебе не нужно ставить под сомнение. Это слова, которые стали для нас конституцией. Это для нас уголовное право, административное право, водный закон, земельный закон. Это все во всем для нас. Скажи, для меня Слово Божие все во всем. Если так говорит Слово Божие, я выкину все. Я оставлю все свои взгляды, все свои привычки. Библия говорит, у нас есть твердыни, у нас есть превозношение в нашем разуме. Мы все это выкинем, оставим для того, чтобы покориться Слову Божьему. И когда мы становимся такой церковью, в такую церковь приходит Бог. Он становится здесь главой, хозяином. Он становится тем, кто может использовать такую церковь. И он будет заинтересован в такую библейскую церковь. Знаете, что делать? Приводить людей. Он будет знать, вот этим ребятам доверить можно. Они-то уж точно научат истине Слова Божьего, а не своим идиотским воззрением, взглядам, религиозным традициям, правилам, каким-то хорошему образу действий, который не основан на Слове Божьем. Все, что я делаю, мои решения, мои поступки, мой уклад жизни, мои отношения, которые я строю сегодня с близкими людьми или с далекими людьми, с властью в конце концов, с государством в конце концов, все это должно быть регламентировано Словом Божьим.
Поэтому я советую сегодня всем людям в нашей церкви, к примеру, или молодым людям, с кем я сегодня соприкасаюсь, встречаюсь. Я говорю, у тебя есть какая-то сфера жизни, где ты не знаешь, как себя вести. Ты не знаешь, как относиться к начальнику. Он у тебя дебил, как некоторые говорят, у меня начальник такой, дебил. Как тебе к нему относиться? Библия очень четко говорит, как относиться к власти. Выпиши все, что говорит Библия, и ты перестанешь такие злые слова произносить на своего начальника. Потому что ты поймешь, все Писание говорит только о том, чтобы мы почитали, уважали, молились, благословляли. Там нигде не написано, осуждайте, надмевайтесь, рассказывайте, как он должен себя вести, что он должен делать. Наш начальник, я имею в виду. Ты, когда начнешь читать, что нам Библия говорит по поводу начальника, ты совершенно изменишь свое отношение, и твоя жизнь изменится. Да-да-да, аминь, брат, здесь можно говорить. Аминь, брат! Когда мы сегодня, например, сталкиваемся с какими-то грехами, мы говорим, ой, ну ничего страшного, все живут в зависти и в обидах, и я живу в зависти и обидах. Но если бы ты открыл Слово Божие, посмотрел слово «зависть», ты бы сказал, in the name of Jesus, освободи меня, великий Бог, от этого мерзкого зла. Я не хочу быть завистливым. Я не хочу быть завистливым оком. Я не хочу смотреть на людей и завидовать их достатку. Я не хочу смотреть на эти украшения и просто обливаться желчью изнутри и думать, почему у нее есть, а у меня ничего нет. Ты будешь радоваться, потому что ты знаешь Слово Божие. Друзья, Слово Божие, знание Слова Божьего и покорность Слову Божьему, оно освобождает каждого верующего. Поэтому Иисус сказал, познайте что? Истину. Истина сделает что? Она сделает тебя свободным. Ты автоматически не будешь жить в свободе от зависти. Но только когда ты открываешь Писание, читаешь все, что Бог говорит о зависти, об обидах, о гордости, о блуде, начинаешь этому покоряться. И только после этого будет приходить свобода. Итак, первый кит, на котором мы сегодня стоим, друзья. Иисус Христос и Его Слово. Это самый главный авторитет в нашей церкви. А как же Леша сказал? Так говорит Алексей. Знаете, я был в церквях, где имя Иисуса как бы чтят, но имя старшего пастора чтят побольше. Когда ты человеку говоришь, ну там в Библии написано, Иисус сказал, и ты смотришь, реакции никакой, потом ты говоришь, ну это вот этот старший пастор сказал, а да? Ну да, если старший пастор сказал, значит это... И ты смотришь на реакцию, думаешь, когда ты ему говорил, Иисус сказал, ну как бы, А когда он слышит старший пастор, там имя, ну, к примеру, Федя сказал, это Федя сказал? О, да. Тогда будем делать. Ты смотришь, думаешь, ребят, что это? Имя Феди больше, чем имя Иисуса. Слово Феди больше, чем слово Иисуса. Авторитет Феди, старшего пастора, больше, чем авторитет хозяина этой церкви. С хозяином неизвестно, когда встречусь, а Федя-то рядом. Федя-то может что-нибудь сделать с нами. Итак, запомнили первое, на чем сегодня мы стоим и что мы культивируем. Авторитет Слова Божьего. И если сегодня, это общее видение для всех церквей, это то, что должно стать важным для нас. Мы должны быть сегодня церковью, которая читает Библию каждый день. О, если я задам вопрос, кто из вас сегодня читал Библию, вчера читал Библию, позавчера читал Библию, и каждый день это делает. Спасибо, сестры, за поддержку. Тут надо говорить аминь, брат. Аминь, брат. Друзья, почему мы читаем Слово Божие? Потому что это для нас питание. И ты нам откроешь 2 Тимофея еще раз, 3 главу. Там написано, помимо того, что это богодухновенное слово, дальше про него сказано, что оно полезно для чего? Научения, обличения, исправления, наставления в праведности, чтобы Божий человек был полностью готов на все добрые дела, к которым Бог его призовет. Представьте себе, сколько всего делает с нами Слово Божие. Даже не назидание хороших людей. Назидания хороших людей важны. Аминь, брат. Но Слово Божие важнее, потому что оно проникнет туда, куда ни одно назидание не проникнет. Поэтому, друзья, станьте той самой церковью библейской, для которых Библия – это самая главная еда. Я могу сегодня не завтракать, я могу не есть целый день, но я каждый день нуждаюсь в духовной пище, чтобы мой дух не высох, чтобы мой дух не стал хилым. Хилый – это, знаете, такой… Чтобы мой дух не был сегодня там раздавленным, побитым, оскверненным, не был потерян в вере. Мой дух должен быть мощнее меня. Я должен быть как апостол Павел. С каждым годом дряхлею снаружи, но становлюсь могущественным внутри. Благодаря чему? Вы уже вкладывается, да, что-то в вас? Итак, пельмени.
О, пельмени, брат, тебя приведут к щекам. Либо здесь, либо тут. Но к духовным победам тебя пельмени навряд ли приведут. Должны быть духовные пельмени, духовная еда, которая полезна для научения, для обличения, для исправления, для наставления в праведности. Есть у тебя проблемная сфера твоей жизни? Открой, что Библия говорит об этом. Проблема у тебя с детьми? Открой, что Библия говорит о детях. Как ты должен относиться к детям? Что ты должен говорить детям? Проблема у тебя с друзьями? Посмотри, что Библия говорит о друзьях. Какие должны быть у тебя друзья? А от каких друзей ты должен так бежать быстро, чтобы пятки твои сверкали? Потому что Библия говорит, с некоторыми друзьями не сообщайся, не ешь вместе и даже не приветствуй их нигде. Видишь их так издалека, моргни ему, все, и на другую сторону пошел. Есть люди, категория людей, о которых нам Писание говорит, не сообщайтесь с ними. Не сообщайтесь. Знаете, мы такие добрые, такие любящие, иногда мы любим больше Бога. Бог говорит, не сообщайтесь. Ну как, я же его люблю, дайте я его поцелую. Смотри, на губах останется зло, которое на этом человеке. И потом будешь идти и думать, а что губы-то горят, ничего не ел. Целовал такое кого. Понимаете, о чем я говорю? Некоторые смотрят на меня. Хорошо, давайте ко второму киту перейдем. Есть варианты, кто у нас второй кит? Иисус. Ну, конечно же, Иисус. Конечно, Иисус. Без Иисуса мы никуда. Второй кит – поклонение. О, поклонение. Друзья, почему мы целый час поклоняемся перед тем, как мы слышим проповедь? О, мы качаем, мы готовим людей, мы их разогреваем, чтобы они не были уснувшие, чтобы они были такие, готовы услышать Слово Божие. Да? Нет же! Мы поклоняемся Богу, потому что Бог нас и создал такими людьми, с устами, для того, чтобы из наших уст бесконечно текла хвала в Его адрес. Аминь, брат, здесь можно говорить. Мы призваны сегодня поклоняться Его славе, прославлять Его, благодарить Его, хвалить Его. И знаете, присутствие Божие приходит в церковь когда? Когда вся эта церковь, она входит во дворы Его с хвалою. Старая интерпретация псалма. Когда мы поклоняемся Богу, это то самое время, когда мы стягиваем присутствие Божие на землю. Мы стягиваем Его славу. Мы стягиваем Его, знаете, Его жизнь, Его свет. Это то, что касается нас. Это то, когда мы плачем. Это то, когда мы слышим откровения. Это все время поклонения для нас. О, Господи. Ой, так хочется просто пожелать вам, чтобы вы не были, знаете, вот такой церковью. Когда воскресное собрание начинается, вы такие сидите на собрании. Во-первых, вы пришли, опоздали минут на 15, потому что там сейчас они петь опять будут какую-то ерунду непонятную для меня. И ты приходишь такой, слава Богу, окно, если я хоть за птицами понаблюдаю, я же в душе орнитолог. И ты вот сидишь на собрании, непонятно, кто ты вообще такой. Зачем пришел? Вот прям зачем пришел? Вот надо ставить людей сзади. Подходите и спрашивать, зачем пришел орнитолог? Аминь, брат! В некоторые церкви придешь, там такие люди, знаете, вот их, во-первых, такое впечатление, всю ночь избивал Дух Святой. Просто я не знаю, что с ними там творилось ночью. Они пришли вот с утра у вас собрание, в 11, уже измученные. И потом сидит этот человек, я понимаю, вот человек сидит 81 год. Уже ноги, может быть, лучше сесть. Сиди. Но хотя бы, видишь, на телевизоре слова, хотя бы подпевай. Хотя бы начинай какое-то усилие делать. Некоторые говорят, у меня в духе этого нет. Конечно, тут не поспоришь. Тут вопрос такой, что там за дух-то у тебя тогда? Потому что, когда я прихожу поклоняться Богу, я не поклоняюсь Ему. Или когда я попадаю в место, где люди поклоняются Богу, а я такой орнитолог, наблюдаю за птицами. Кто что делает? На некоторых смотришь, думаешь, он делает все, кроме поклонения. Друзья, слава Богу, нашей церкви это не касается, да? Аминь, брат, тут тоже можно говорить. Аминь, брат. Про каких-то людей странных мы говорим. Но, ребят, для нас поклонение это что-то важное, что-то ценное. Мы туда деньги вкладываем. Мы молимся за поклонение. Мы хотим, чтобы у нас были лучшие звукооператоры, поэтому мы молимся, чтобы Андрей вернулся в Бишкек. Тут Андрюха должен сказать, аминь, брат.
Мы хотим, друзья, мы хотим, чтобы это служение развивалось, потому что мы знаем, что мы плачем, мы радуемся, мы переживаем присутствие Божие именно как раз в те самые моменты, когда мы приходим поклоняться Ему. Пусть для нас поклонение будет чем-то важным. Я тебя очень хорошо понимаю, если ты в течение недели, ты читал, смотрел на всякую ерунду земную, которая тебя просто внутри, может быть, даже оскверняла. Ты слушал музыку всеразличную, мерзкую. Не про Диму Билана сейчас. Ты слушал всякую ерунду, ты слушал, вот, знаете, вот некоторые бывают, что ты, конечно, питаешься помоями этого мира в течение недели. Тебе очень сложно будет прийти и перестроиться, чтобы поклоняться и встречаться во время поклонения живым Богом. Это только поэтому в духе нет. У меня в духе нет. Потому что у тебя голова забита всеразличного рода нечистотой. Тебе так сложно встретиться с живым и святым Богом. Заведи такую традицию, когда ты входишь в свой автомобиль, например, ты едешь от вагонки до центра, час, каждый день. Не слушай радио, не слушай всякую лабуду. Включи Андрея Кочкина. И потом будешь петь, несравненно больше, больше, больше. Будет Бог меня благословлять. И куда бы ты ни пришел, ты будешь заряженный Божьим поклонением, ты будешь подтанцовывать, ты будешь смотреть на зло вокруг, но внутри тебя будет жить свет, добро, которым ты будешь все это побеждать. Поэтому я когда сажусь, у меня один и тот же исполнитель уже столько лет. Кажется, я должен был выучить наизусть его песни. Я, знаете, иногда, если люди встретят меня, я еду в машине один. Чувак орет за рулем. Вау! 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 И я вместе с Андреем. Вау! Вау! Несравненно больше, больше, больше. И у меня машина ходуном ходит. Вау! Молодец. Хочу, чтобы с вами то же самое было. Хочу, чтобы с вашей церковью то же самое было. Наслаждайся Божьим присутствием. Может быть, Андрей Кочкин тебе не очень сильно нравится. Может быть, тебе нравятся какие-то современные исполнители. Может быть, местный Вадим, он все для тебя, бомба, как брат говорит, божественная. Пожалуйста, запиши MP3, там, я не знаю, MP8. Сделай все, чтобы у тебя везде звучало поклонение. Когда ты в воскресенье будешь приходить сюда, и тут начались первые аккорды, у тебя руки сразу вау, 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 и все, и начинается, потому что там живет поклонение. Ты поклонник. А знаете, кого Иисус ищет? Покажи нам, пожалуйста, 4 главу Евангелия от Иоанна. Поклонников Иисус ищет. И основная тема в поклонении – это твои уста, которые славят Его, которые продолжают утверждать Его могущество, Его величие, Его сверхъестественность и то, что Он царь. Наступает время, и уже наступило, когда истинные поклонники будут поклоняться Отцу в Духе истине, потому что именно таких поклонников ищет себе Отец. Здесь Бог хочет из вас сделать поклонников. Итак, вы ставите Слово Божие на первое место. Вы являетесь Божьими поклонниками. Бог смотрит на вас и говорит: ого-го-го, куда я буду приводить новых людей в Нижнем Тагиле? Да, конечно же, к этим ребятам. Конечно же, в эту церковь. Потому что они стоят в правильном видении. Они двигаются в правильном видении. Третья вещь. А вот тут Дима Билан. Я верю точно, невозможное возможно. Фу! Запомни это. Запомни это. Я верю точно, невозможное возможно. Потому что мой Бог, Бог чудес. Мой Бог, Бог чудес. Третья тема. Это то, что мы должны культивировать в нашей церкви. Че, болеешь, брат? Ой, как мне тебя жалко. Давай я поплачу вместе. Чувак, остановись, стопэ. Вообще остановись, не жалей его. Скажи: во имя Иисуса, сейчас я буду возлагать руки. Великий Бог будет с тобой делать чудо. Он будет тебя исцелять. У тебя проблемы с женой. Сейчас буду молиться, чтобы чудеса произошли. И там ты стал мужем достойнейшим. Чтобы ты стал человеком, через которого льется свет, жизнь, слава, чтобы у вас отношения восстановились. Я верю во всемогущего Бога, который может даже Диму Билана спасти. Вау! Друзья, знаете, что случилось сегодня с харизматической церковью? С нами и вами. Знаете, что случилось? Мы умные стали. У нас логика на первом месте. И когда у нас проблемы, у нас чисто логический ум включается. Болею. А почему? Ну, мне же уже 47. Я же живу рядом с Коксахимом. Я же душой этой заразой. Вот и все. Вот. Знаете, вот в Писании написано: вот и оправдана мудрость человеческая, мудрость этих сынов. Все, оправдали. Мне так нравится. Я иногда включаю некоторые YouTube-каналы, думаю: дай послушаю какого-нибудь человека. И там стоит какой-нибудь проповедник и рассказывает, почему мы не должны процветать. Ты смотришь на него и думаешь: ну, конечно. Потому что надо было прорваться тебе, потому что надо было делать усилия, потому что надо было покоряться Слову Божьему, а у тебя так это и не получилось, и у тебя нет результата, и ты сегодня говоришь: почему это не работает? Ну, не все Илоны Маски в нашей жизни. Ну, не всем так повезло там наследство получить. Ну, не у всех такой муж, конечно, как
Я вообще без мужа. Знаете, мы так склонны оправдывать себя. Мы чисто логически размышляем. Почему в нашей жизни это не должно быть? Это вообще это неправильное направление мысли в нашей голове. Как только ты начинаешь оправдывать какие-то вещи, которые не должны произойти в твоей жизни, ты грешишь против всемогущего Бога. Ты грешишь против всемогущего Бога, потому что Он с небес продолжает кричать: «Я Бог чудес, я могу спасти твоего сына и привести его к этому корыту свинскому, где он придет в себя». И вот с такущими глазами прибежит и скажет: «Простите меня, братья, хочу быть снова с вами и следовать за вашим Господом Иисусом Христом, который будет моим». Аминь, брат. Когда у тебя проблема с жильем, с работой, с бизнесом, это не повод оправдать себя. Ну, все так живут. У нас тут, посмотри, на улице что-то. А ты знаешь, какая политическая обстановка? Ты знаешь, что происходит сейчас? А тебе вообще понятно, что мы под санкциями? Какие мы умные стали! Какие мы умные стали! Мы все оправдали! Мы оправдали свое неверие! Мы оправдали то, что мы грешим против Бога и перестали верить в Его могущество! Бог – это Бог чудес! Я Алексею вчера рассказывал историю совершенно потрясную. Приезжают делать свой автомобиль. Просто поставил на станции. Ребята там что-то делают с машиной. Подъезжает такой же автомобиль, как у меня, только рестайлинг. И я смотрю на его состояние, думаю: вау! Просто идеалду состояние, как у нас говорят. Просто вау, пушка. Кузов в состоянии, салон в состоянии, двигатель шепчет. Все такое по красоте, все, знаете, ухоженный автомобиль. Я так ухожу вокруг, так смотрю на него, думаю, просто внутри говорю: Бог, классная машина, вот дал бы ты мне такой автомобиль. Просто маленькая идея, я даже не молился, мысли. И тут 30 июня случается, у меня день рождения 30 июня. Знаете, первый звонок, который был, это не были люди, которые говорили: Денис, салам алейкум, поздравляем тебя с днюхом, присылаем тебе 100 баксов на карту. Нет. Был этот человек, хозяин этой станции. Он мне звонит и говорит: Денис, помните ту машину? Вы ее видели, еще удивлялись состоянию? Говорю: да, помню. Этому человеку срочно нужны деньги, он ее сливает. То есть ему надо уже завтра, а это воскресенье было. Он говорит, ему завтра нужны деньги. И он пытался ее продать там задорого, не успел. Сейчас он готов задешево ее отдать. И я где-то на 5-6 тысяч долларов ниже рынка забираю этот автомобиль. И сверхъестественно, Бог дает возможность, я как раз накопил определенную сумму денег, а как раз были люди, которые готовы были купить мой старый автомобиль. Все так быстро, тын-тын-тын сложилось. Я забрал эту машину и езжу на ней, думаю: Бог, я о чем думал? Писание говорит, смотрите, кто наш Бог. Он может делать больше того даже. Не просто о чем мы молимся, а о чем мы помышляем. О чем мы помышляем. Уху! Но мы такие странные, мы помышляем и думаем: Господи, сделай так, чтобы я не знаю, там, в наши тяжелые времена как-то выжил просто. Ставь конкретные цели, молись невероятному Богу. У тебя есть проблема, у Бога есть ответ. У тебя есть нужда, у Бога есть источник. У тебя есть сегодня трудности, у Бога есть решение твоих трудностей. Аминь, брат, все должны здесь сказать. О, как я хочу, чтобы вы, Нижнетагильская церковь, вы перестали думать: ну мы же не в Москве, у нас таких доходов нет. Пусть у вас будут такие доходы. Да будет так, сказала сестра одна. Знаете, я некоторым людям говорю: ты обернись, посмотри. Обернись. Это кто-то другой пел, да, или Дима Билан? Нет, мы не знаем точно, мы просто помним «Обернись». 312. Обернись, посмотри, братан, по сторонам. Вчера мы едем, стоит автомобиль, 200 тысяч долларов стоит. Я не желаю чужого, я просто вижу, в нашем городе столько деньжищ есть. Раз люди даже за 200 тысяч долларов покупают машины. Вчера мы разговаривали о недвижимости. Есть пентхаусы, которые здесь продаются, покупаются. Деньги есть, братья. Деньги есть, сестры. Их много, сестры. Их много. Некоторые говорят: ну вот, у нас что, дыра, мы в таком городе, надеюсь, вы так не говорите о своем городе. Вы говорите: Господь, мы живем в самом крутом городе, и вся заграница нас боится. Потому что все деньги здесь. Знаете, как часто мы Бога ограничиваем? Как часто мы Бога в такую коробку загоняем? Вот сопельки пошли, да, Бог со сопельками-то справится. А вот тебе диагноз поставили, а там уже не сопельки. Там чуть-чуть похлеще.
И все, у тебя мысли, ну да, теперь что мне делать, куда мне идти, где лечиться, где учиться, что происходит, где, может быть, на кладбище надо уже земельку себе готовить. Начни молиться, начни поститься, начни своей вот этой противной болезни указывать место. Укажи место своим проблемам. Знаете, Иисус не зря, Евангелие от Марка, 11 глава, не спим. Евангелие от Марка, 11 глава. Иисус не зря здесь сказал такие слова, когда Он проклял смоковницу. Ребят, где? Вот, спасибо. С 22 стиха. Он проклял смоковницу до этого. И Петр идет на следующий день и говорит, вау, ого, вау, ого, засохла, ого. И он говорит, Рави, смотри, она засохла. Иисус ему говорит, братан, да вообще веру надо иметь в Бога. Скажешь какие-то вещи, засохнет. Расцвести, расцветет. Он говорит, говорю вам истину, если кто-то скажет этой горе, поднимись и бросься в море. Что такое гора? Проблема, долги, болезни. Мы иногда с ними договариваемся. Иисус не говорил, ну договорись с горой. Может быть, через 14 лет раскопаешь эту гору. Знаете, вот как в Магнитогорске, там раньше гора была. Ее раскопали за 70 лет существования этого города. Там больше нет горы. Магнитогорск. Теперь Магнитонизминск можно называть. Но Иисус не говорил копать горы, договариваться с горами. Он говорит, укажи им место этим горам. Покажи им, куда им идти. Есть у тебя болезнь. Не соглашайся и говори, мое тело не для болезни во имя Иисуса. Поэтому я говорю, болезнь, отправляйся в море. Это не то место, где ты будешь жить. Аллергия, бронхит, простатит, аламандрит. Это все не то, к чему меня Бог призвал. Она что-то шепчет. Сначала она мне запрещает петь. Я не знаю, почему он всегда хочет петь в Нижнем Тагиле. Потом она запрещает мне танцевать. Поэтому я ее привез сегодня, чтобы она сама пела и танцевала. На самом деле, друзья, вот если мы очень внимательно отнесемся к этому слову, здесь очень четкое указание Иисуса, что нам делать с проблемами. Не договаривайся с проблемами. Не решай проблемы человеческим путем. У тебя проблемы в одной сфере, другой сфере, третьей сфере. Встань на Слово Божие и начни говорить этим проблемам, этим горам. Поднимись и бросься в море. Иисус обещал, что если мы не будем сомневаться в душе, а будем верить, что произойдет то, что мы сказали, то так нам и будет. Так нам и будет. Так нам и будет. А знаете, через какое-то время мне человек звонит, который мне 30 июня позвонил. И он мне предлагает, хозяин этой станции техобслуживания, он мне предлагает за мой автомобиль на $4000. Он знает, за сколько я купил его. Но он мне предлагает уже на $4000 больше за машину. И он думал, что я прямо сейчас ринусь продавать. А я знаю, я не торопясь продам на 6, на 7 тысяч долларов дороже этот автомобиль, если надо будет. Потому что Бог благ, и у Него столько источников, из которых Он может нас благословлять. У тебя сегодня сын в отступничестве. Просто говори этой горе, не договаривайся с ним, не гладь его по голове, не ведись на его постановы какие-то, не ведись на какие-то вот эти схемы, на его кружева, не ведись на это. Просто скажи, у меня есть позиция, я буду придерживаться этой позиции, я святой человек Божий, я не разделяю твою жизнь, не разделяю твой образ жизни, но я знаю одно, что я буду молиться, я приказываю этой горе, и я увижу покаяние в твоей жизни. Любая сфера твоей жизни, она должна покоряться тому, что сказано здесь в Писании, и мы будем видеть, что Бог – это Бог чего? Чудес. Итак, какой-то кит у нас был с вами? Первый какой у нас кит? Авторитет Писания больше всего в нашей жизни. Мы верим не каким-то людям прекрасным, не супер модным проповедникам. Мы верим Слову Божьему. Поэтому мы его изучаем, поэтому мы на нем стоим, поэтому мы его раскапываем, копаем, мы этим словом питаемся, чтобы нам быть сильными. Второе, мы поклонники Христа, поэтому когда мы приходим в место и во время, где поклоняются, мы участвуем в поклонении, мы участвуем в понедельник в поклонении, во вторник, в среду, в четверг, в пятницу, в машине поклонения, в доме поклонения, везде, потому что я поклонник. Я же поклонник. От меня пахнет поклонением. Пахнет небесами. Когда ты соприкасаешься со святым Богом, от тебя пахнет Его присутствием. Третье. Бог – это Бог чудес. Четвертое. То, что мы хотим практиковать и культивировать в нашей жизни. У нас нигде часов нет, друзья. Я могу долго говорить. Уже долго говорю, да? Уже долго говорю. Аминь, брат, тут надо говорить. Четвертое. Каждый из нас, мы имеем дары. Что мы здесь должны сказать? Каждый из нас мы имеем дары. Первое послание Коринфянам, 12 глава, мы не будем читать. Там сначала говорится о дарах, а потом говорится о чем? О теле. Что каждый из нас, мы сегодня не просто какие-то странные прихожане.
Ты где, брат? Ты входишь куда-то в какую-то церковь? Я хожу в церковь. Ты не должен ходить в церковь, ты должен быть частью церкви. Ты должен быть тем самым человеком, который что-то приносит, созидает каким-то образом. От тебя есть польза. Ты не просто зритель, ты не просто прихожанин. Мы не собираем прихожан. Нам не нужны прихожане. Мы сегодня созидаем тело. И в теле каждый человек – это часть, важный орган, важная часть этого тела. Итак, у тебя дары, и ты часть тела Христа, и ты служишь своими дарами на созидание церкви. Вот то, что мы культивируем в наших церквях. Мы ставим Слово Божие на первое место. Мы являемся поклонниками. Мы верим в Бога чудес. И четвертое, каждый из нас, мы понимаем, мы не какие-то прихожане, которые в воскресенье пришли, дали, может быть, какую-то денежку, послушали хорошего пастора, целовнули его в щеки и ушли. Мы люди, которые вовлечены в дело Божие в этой церкви. От нас что-то зависит. Мы, как минимум, ходатайствуем, мы молимся, мы вкладываем свои средства в развитие этой церкви. Мы сегодня вовлечены в какой-то труд. Кто-то поет. Слава Богу, не я. Кто-то играет, кто-то служит в детском служении, кто-то служит молодежи, кто-то приезжает и прихватывает каких-то инвалидов, привозит их на собрание. От каждого какая-то польза. От каждого. Каждый в чем-то участвует. Если это моя церковь, вот представьте себе, у меня есть моя семья. Бог сравнивает церковь с семьей. И у меня есть моя семья, и вот они живут своей жизнью. Я живу своей жизнью. Я не вовлечен в эту семью. Я не вкладываю силы, средства, деньги, свое влияние, свою любовь. Я ничего не вкладываю в эту семью. Я разве часть этой семьи? Я такой номинальный папа, номинальный муж. То же самое, мы не можем быть номинальными верующими в этой церкви. Ты должен быть человеком, который понимает, ты часть Нижнетагильской церкви, как называется? Нижнетагильской церкви христиан веры евангельской. Я сюда вкладываю самого себя, свою душу, свое сердце, свои деньги, свои силы. Я дары свои сюда вкладываю. Я хочу, чтобы это развивалось. Я прихожу и говорю, in the name of Jesus, дайте мне служение. Я пока не в теме, что я могу делать. Те говорят, будешь приходить раньше всех и мыть пол здесь, красоту создавать. Слушаюсь и повинуюсь. И ты начинаешь приходить и что-то делать. И ты уже чувствуешь себя, я важный, от меня что-то зависит, я уже какой-то вклад делаю. Ты приходишь, таскаешь оборудование, коннектишь провода. Вадя тебе говорит, например, больше не прикасайся к колонкам, ты не можешь колонки таскать, таскай шнуры, ты таскаешь шнуры. Но ты просто в смирении это делаешь. Ты не возмущаешься, ты не знаешь, у меня 4 образования, у меня 2 машины, у меня 3 жены было, я прошел Крым-Рым, медные трубы, еще чего-то там прошел, а ты меня заставляешь фигней заниматься какой-то. Нет, здесь мы все овцы Божии. Крым-Рым, все, умер. Все это осталось там в прошлом. Твоя крутизна, твоя способность, то, кто ты там, кем-то ты там был, чего-то ты там делал. Все, сюда пришел ты овца Божья. Ты часть этой семьи. Тебе говорят делать, ты делаешь. Говорят не делать, не делаешь. Кто-то скажет, это что за авторитарный режим? Да знаете, мы все должны быть настроены на то, что я что-то привношу доброе, созидательное, чтобы строить эту церковь. И если мне, например, руководство церкви говорит, Денис, пока по времени это не нужно нам. Мы сейчас в этом направлении не двигаемся. Я говорю, хорошо, я оставляю, давай скажи, что мне делать. Те говорят, что тебе делать, ты говоришь, буду делать. Знаете, это смирение, на котором сегодня наши дары высвобождаются. Мы можем служить сегодня здесь только в смирении друг другу. Когда мы в смирении приходим, мы понимаем, это церковь Христова. Это место, где я не свои идеи буду реализовывать, я буду соглашаться с общим видением, с общим направлением. И когда вам будут люди, здесь руководящие церковью, озвучивать видение, ты будешь говорить не так, я думал, у нас другое видение. Я что-то немного с этим не согласен. Согласись, если ты часть этой церкви, согласись с видением этой церкви, войди в видение этой церкви и двигайся туда. Я понятно сегодня все объясняю? Все хорошо? Все доступно, все внятно. Итак, 4 вещи, на которых стоят наши церкви. Первое – авторитет Писания. Второе – мы поклонники. Третье – Бог – это Бог чудес. И четвертое – каждый из нас. Мы сегодня имеем дары для созидания церкви Христовой. Римлян 12 глава. Почитайте дома, сегодня у нас нет возможности. Там описывается история разных даров, которые люди имеют. Кто-то учитель, кто-то пророчествует, кто-то вдохновляет других людей, кто-то даятель. И эти все дары, они так важны. Кто-то, знаете, вот он невидимыми вещами занимается, кто-то ходатай, он просто ходит куда-то на домашнюю группу, и они там молятся за одно, за другое, за третье, о чем им говорят. Кто-то просто денежки дает, и дает столько, что вся церковь столько не дает. Но этот человек дар такой имеет. Кто-то, знаете, такой вдохновитель, вот всем плохо, и вот он один сияет. И прямо вот служителям надо говорить, слушай, брат, подойди вон к тому. Подойди, и ты тоже подойди, и ты тоже можешь подойти. Иди поговори с ним, он тебя вдохновит, что все будет хорошо, что все прорвемся, небеса скоро опустятся на землю, все будет классно.
Мы все разные, у нас у всех разные дары, разные таланты. Давайте сегодня скажем: Бог, я хочу этими дарами и талантами служить для созидания моей церкви. Не для созидания моего имени, не для созидания моих каких-то идей и амбиций. Я склоняюсь, смиряюсь перед тобой. И я сегодня часть поместной церкви, и я буду строить эту церковь всеми